Короче, мы едем уже трое суток во Вьетнам. Йо-хо, синчао, братья. Айо. Ну, хабайо. Ну, хабайо. Айоми, брат. Айоми. Так. Опа. Смотрите. Вьетнамский водитель. Чао, брат. Это Люкен. Сюхан, вань, вон. Ты откуда ты взялся? Друляли. Телепортировался? Я все думаю, кто это у нас тут за рулем, блядь? Я робот. Я робот. Здравствуйте. Я на робот Валли. Так, отметка 600. Едем. Все у нас отлично. Застряли, короче, в пробке перед Тольятти. Даже подъехать не смогли ближе, чем на 3 километра. Владыка всей Руси. Как там? Да. Да поможет нам Господь Бог на этой М5 дороге. Да прибудет с нами сила. Да прибудет нами сила, выпьем этого какого энергетического напитка. Олежек, расскажи. Что ты там изучаешь? Ветровое окно. Молодец. Смотрите, как мы едем вообще в Ниве. Если это видно, если видно на камеру, Олег сидит в сумках вообще. Он тоже сумка. Да, он тоже как багажное место проходит. Мы даже не видим, что у нас там есть сзади. О, двигаемся потихонечку. Отметка Тольятти, короче. Дали буды. По навигатору нам домой еще ехать 1400. 1400, наверное. Совсем близко. Совсем близко. Написано один день. Один день в пути. Что-то, правда, день закончился уже. Но наша Нива выдерживает и херачит 120 км в час и практически не жрет бензина на святой воде. Шаман Вьетнам, привет, Юрец! Полковник Вьетнама, мы ебашим! Приезжай! Шапку только не забудь, будем в шреддерах хуяриться. Тяжело, короче, в суровых условиях приходится ехать на юг. Есть на ходу. Спать на ходу. Все на ходу. Все на ходу. Очень тяжело, жарко в машине. Без кондиционера. Но у нас есть свой кондиционер, вон он стоит. Ну пока выключили его. Холодно было. Ну вот. Приходится есть на ходу в пробке. Москва, Воронеж, путь огонит. Ну чё, где Москва-то? Где море-то? Море-то где? Едем на море. Oh,
снимаемся. Следующая остановка — рыба. Будем снимать, как Олежек выбирает рыбу. А мы будем есть. Есть будем. А мы будем ее есть. Короче, мы выбрались. Мы выбрались из пробки. Олег будет сейчас покупать рыбу себе. Да там не смотреть ничего, ребят, все это витрина. Ну так мы ж не смотрим. Мы ж такие рыбы. Вот леща возьми, хороший. Возьми. Эти, ну леща большой.